Гость Игорь Семенович Запрудский, общественный деятель, член координационной рады Ассамблеи среднего и малого бизнеса, председатель независимого профсоюза Луганщина, Человека которого я знаю достаточно давно. Добрый день, Игорь Семенович. Я два слова скажу о вас, о вашей деятельности, то, что вы беспокойная натура, то, что вас знают не только в Луганской области, а и в Украине, это всем известно. Но я хотел бы с вами поговорить о серьезных вопросах, о проблемах, которые, решения которых, на мой взгляд, помогли бы решать вот эти насущные проблемы, которые нас окружают, которые давлеют над нами, которые нас угнетают. Вы предприниматель. Вы один из тех, кто, э, скажем так, инициировал предпринимательский Майдан. Я знаю вашу организацию, ассамблею предпринимателей не понаслышке. Я вместе с вами участвовал в автопробеге. Я был представителем Донбасса э, во Львове. Да? Мы шли рука об руку. Я знаю, я вас всегда воспринимал, как и воспринимаю, как, ну, знаете точку притяжения. Почему сегодня в Украине вы, предприниматели, разделены? Почему сегодня луганское предпринимательство, донецкое предпринимательство, киевское и так далее предпринимательство не вместе? Вы представляете, какой вы сильный кулак? А если еще мы, шахтеры, станем рядом с вами? Да мы за два часа могли бы навести порядок в стране. Почему вы тормозите? Отвечаю. Ну, во-первых, э, спасибо, Константин, за то, что вы пригласили меня. Э, такого рода дискуссий мало происходит, потому что э, в государстве узурпированы не только э, органы власти, но и средства массовой информации. Поэтому доступа у э, общественников на большой, скажем так, э ринг, там где могут нас услышать и увидеть, у нас практически нет, поэтому мы вынуждены э ездить по Украине, заглядывать друг другу в глаза, получать вопросы, искать вместе ответы. Э очень интересно, конечно, ответить просто, да, э сказать, э ну, предпринимательство как таковое, да, как вот, э допустим, в европейском смысле, оно у нас не состоялось. После развала Советского Союза, тогда, когда э, мы все остались не, не дел, да, люди с высшим образованием, врачи, медики, э, и те, кто работал на крупных предприятиях. Если я не ошибаюсь, вы режиссер, да, по Да, я по образ... я, мне, мне ближе культура. Вот, э, э, но так, так распорядилась жизнь, что нужно было брать эти кровчучки, ехать в Польшу, привозить сюда пепсиколу. И быть счастливым от того, что э, у тебя какое-то дело есть. Это почему произошло? Потому что э, за 70 лет советской власти нам привили чувство, как говорила Алина Костенко, меньше вартости. То есть, что от нас с вами в этой стране ничего не зависит. Да? И вот поэтому э, наше национальное богатство, которое мы за 70 лет, э, наши отцы и деды да, после войны восстанавливали э, разрушенную нашу страну, оно как бы оказалось ничье. И вот тут самый интересный момент. Э, мы на свой страх и риск, это предприниматели, так называемые, которые нас э, там, критикуют многие, мы на свой страх и риск. Без больничных, без выходных, без проходных начали заниматься восстановлением экономики нашего государства. Мы привезли сюда и хлеб, и колбасу, и брюки, и рубашки. Так вот, союз развалился, и все, вся собственность, которая принадлежала нам, да, она оказалась как бы ничья. И вот мы вместо того, чтобы заняться созданием нашей общины, территориальной громады, чтобы мы себя почувствовали людьми, мы, мы разбежались и начали, как заниматься, нам часто забрасывают хата с краю. Да-да. Я <с> мы, тема громады очень мощная, серьезная, мы сейчас поговорим. Я хочу получить ответ. Что мешает вам, предпринимателям, объединиться по-настоящему? Я объясню. Вам, Константин, смотрите, мы собрались спонтанно на Майдане. Да? Это было первое после помрачивой революции такое большое собрание людей, которые хотели защитить свое конституционное право на жизнь в этой стране, на работу, на закон. Но к глубокому сожалению вбрасываются, э, скажем так, сами те, которые работают на развал нашего э, государства, сбрасываются нам такие темы, когда наша среда начинает, нашу среду предпринимательскую начинает растягивать по разным э, э, домикам. Понимаете, кто-то <coughs> получил какие-то преференции и пошел общественники в Кабмин сотрудничать с теми же узурпаторами, а кто-то пошел в, в организацию, которая сорвала нам предпринимательский майдан. И поэтому, знаете, от того, что мы перестали ощущать себя властью, как народ, как власть, поэтому нам забрасываются вот такие вещи, и мы, мы на них ведемся. Ассамблея громадских организаций малого и среднего бизнеса э, смогла найти в себе силы не пойти э, по пути вот этому э, легкому, да, пойти с ними на диалог, вступить в переговоры и придать, скажем так, нашу идею, нашу задачу. Да. Э, поэтому мы остались как бы особняком, а организации остальные предпринимательские, они э, начали сотрудничать с органами власти. А какая ваша задача? Задача у нас простая. Мы хотим, чтобы вот эта книга, у меня будет вопрос и к тем, кто нас смотрит да, сейчас, и к вам. Кто из нас, из украинцев, читал Конституцию Украины? Вы читали? Ну, потому что ну, понятно, да. А я часто задаю в, во время собраний людям такой вопрос, и оказывается из зала 2-3 человека брали эту книгу и, все, и смотрели, что здесь написано. Так вот я вам скажу, что то, что с нами происходит сегодня, сейчас, зависит только от нас с вами. Мы э, сами виноваты в том, что находимся в таком положении рабском. Мы виноваты в том, что наше национальное богатство разграбили воры, коррупционеры и бандиты. Мы виноваты в том, что органы власти, которые якобы избраны нами, издеваются на местном уровне над, ну, над нами. Ну, это цинизм, настоящий геноцид, то, что происходит сегодня у нас в стране. Да? У нас нет судов. У нас нет милиции, Доверие к милиции 1%. И то этот 1%, наверное, те, кто там работает. У нас нет прокуратуры. Это вообще отдельная история. Этот орган власти вообще нужен как аппендицит, его нужно вырезать. Он нам не нужен. Это, это, это просто ну, такая, знаешь, верхушка коррупционная. У нас э, сместились понятия, у нас э, нет ответственности перед народом. Я специал... а у народа вообще есть ответственность а... перед собой, перед землей. Так, вот, вот чем мы и занимаемся. Если, э, знаешь, как, э, знаете, как вот, крысу учат электрический кабель, и вот ее пять раз если током ударили, затем этот кабель подключен не будет, и она уже туда не пойдет. Вот так точно и 20 лет э, после развала Союза вот с нами так поступали. Когда ты приходишь в суд и хочешь получить какое-то законное решение, и ты знаешь, что по закону ты прав, а тебе говорят нет, не получается. Если ты приходишь в милицию для того, чтобы защищить, защитить свои права, получить защиту от государства, потому что тебя ограбили или незаконно поступили, то милиция тебя не защищает. Она защищает наоборот бандитов. То есть, понятное пир во время чумы. И мы с этим живем, мы это все проглатываем. Зачем? Для чего? Имеем ли мы право называть себя свободными людьми, если мы живем в таком обществе? Нет. Вот она книга, и я вам скажу, почему, откуда все наши беды и горе. В 143-й статье Конституции, а это та книга, это наша, ну, Библия украинская, да? Мы должны строго жить по ней и соблюдать все конституционные нормы. Так вот, здесь написано, что территориальные громады, села, селища, места Безпосередньо або через утворение самое главное слово ними органы местного самоврядування. Так вот, для того, чтобы создать органы местного самоврядування, исполкомы, администрации, райсоветы, для этого нужно, чтобы был собственник, территориальная община. Для этого нужна собственность Должна принадлежать территориальной общине. А потом мы делегируем свои полномочия тем органам власти, которым мы доверим или не доверим. Сразу вопрос. Да. Мы, Игорь да. здесь ну, настолько глубокий вопрос. Тут подлость заключается в том, что в этой книге, в Библии, да, да как да, вы да. говорите, вот есть статья 143, да, а подлость в том, что эта 143 статья не отражена законодательно. Нет закона о территориальных громадах, нет процедуры создания территориальной громады, в которой бы было определено, что громада балансодержатель, что громада является собственником недр и всех активов, которые находятся на ее территории. И вот в этом проблема. То есть мы с вами когда-то дискутировали на эту тему и согласились с тем, что, ну да, ну вот я приведу примеры. То есть, ну, есть территориальные громады, законно зарегистрированные. Есть они. Вот. Но они же бесправные. Так вот, вот, вот это и есть манипуляции, Константин. В этом и, и заключается манипуляции вот этих наперсточников, которые 20 лет нас грабят. У нас вот эта книга – это есть ну, основной закон нашего государства. А во власть пролазят, туда же туда же не идут через выборы, ну, мы же с вами знаем, а туда пролазят за взятки, через коррупционные какие-то схемы идут для того, чтобы ни в коем случае вот эти этот устав не выполнять. Чтобы ни в коем случае громада, община не стала собственником. Наша задача посеять сейчас вот это зерно свободы. Рассказывать людям, что э, все будет зависеть, и зави дальнейшая наша судьба будет зависеть только от нас. Э, то, что нам предлагают нынешние политики или политиканы, э, западная Украина, восточная Украина, языковой вопрос – Мовный вопрос, питание, фашисты, антифашисты, это говорит о чем? Это говорит о том, что они очень боятся этой книги. Они боятся, как огня, что народ скажет, собственником нашего государства является народ Украины. Хорошо, Ильич. Вы сейчас, насколько я знаю, делаете очень серьезную работу со своими коллегами. Вы курсируете по всей Украине. Заезжаете в села, города, проводите семинары, вот, рассказываете людям то, о чем вы здесь рассказываете. То есть вы, по сути, занимаетесь просветительской работой. То есть как бы сеете зерно. А Не пробовали вы, ведь ассамблея ваша имеет в своих рядах достаточно серьезных юристов, это я знаю точно. Вот. Не пробовали ли вы сесть за стол и, скажем так, подготовить проект закона о территориальной А потом собраться все вместе под Верховной Радой и, как я говорю, с разумным радикализмом отстоять право на регистрацию этого законопроекта. То есть, вот как бы, ну, То есть нам нужно, нужно опять пойти на поклон к этим. Я считаю, что незаконно проводится сессия Верховной Рады, тем составом, который на сегодняшний день есть. Там нет представителей народа, Константин, извините, но так уж вышло. Там есть представители олигархических кланов, которые ни в коем случае не будут принимать законы, которые будут на благо народа, на благо украинской общины. Они туда посажены для того, чтобы деребанить, грабить, понимаете? Мы, мы идем другим путем. У нас путь э, совершенно иной. Э, есть Конституция, да? прописаны конституционные нормы. Если территориальная община, села, района, города готовы для того, чтобы взять на себя ответственность, стать властью согласно Конституции, норм Конституции и закона, то мы там мы там мы помогаем. Значит, по Украине у нас уже есть большое количество территориальных громад, которые Практически уже действуют, зарегистрированы. И что это значит? То есть, если у людей э, пилили лес и вывозили его налево, э, они это дело прекратили. Если э, э, у людей, допустим, э, хотели через э, этого, э, Иванющенко пытался сделать э, карьер возле Гуляя поля, да, и когда вся громада вышла на площадь и подняла руки вверх и сказала, мы, как громада, запрещаем вам добывать э, эту урановую руду, мы против. И поэтому все ваши голосования сесть, областных сессий, районных сессий мы считаем нелегитимными. И мы вам запрещаем, как депутатам, э, распоряжаться нашей собственностью. Так вот я вам скажу, что вот это прямые действия громады, общины и... Заднюю включили сразу все, и, и депутаты областных, и районных рад, и так далее, и тому подобное. Потому что громада сказала свое твердое «нет». Поэтому нет смысла идти под верховную раду. Нужно у себя дома наводить порядок, становиться властью, делегировать в, э, органы власти тех людей, которым она доверяет, а не тех, кто покупает ее за гречку и за э, подарки. Хорошо, я поставлю вопрос немножко по-другому. То есть, наверное, я неправильно его озвучил дело в том что то что вы сейчас сказали да это сильные вещи я знаю эту историю гуляй поле знаю о том что вы не принимали там непосредственное участие вот это гражданская активность но ведь вопрос территориальной громады это намного глубже он стоит почему потому что построение государства начинается создание учреждения территориальной громады. Не советов, не исполков а территориальной громады. У нас все сделано наоборот. Поэтому, когда я говорю о законе территориальной громады, я э, вам как бы... ну да не то, что я не могу вам подсказывать, да, то есть это уже слишком. А вот, скажем так, показываю направление, то есть если бы у вас сегодня был проект закона о территориальной громаде, который бы показательно эти депутаты отказали, вы пришли... Трою к Верховной. Не нужно там 30 человек, 1000 человек. А вам Верховная Рада отказала в приеме. Но у вас есть э, закон, проект, и я вас уверяю. Очень скоро ситуация в Украине поменяется. И эта инициатива, почему? Потому что закон о территориальной громаде ⁇ это система, образующий закон. У нас гнилая система, потому что у нас система, образующие законы, не и нет совершенно законно-территориальной громады. Подумайте об этом, посмотрите в эту сторону. Потому что когда зазвонит колокол, а окажется, что мы кричали, кричали, а предложить ничего не можем, Почему? ну тогда да. Почему, Константин? Да. У, нас, у, у нас все, э, то есть лесенка уже выстроена, каким образом строится государство по закону и по Конституции. Мы методом уведомления говорим о том, мы не будем регистрироваться в, в, в тех органах власти, которые нас регистрировать не будут, априори. Понимаете, это ну, незаконные органы власти. Как это так, что э, созданы исполнительные комитеты? И администрации сами себя зарегистрировали. А территориальные громады до этого не созданы. Для того, чтобы создать орган власти, нужно, чтобы была создана территориальная громада, чтобы была регистрация. А как они появились, эти дети, без родителей? Извини меня, как они начали деребанить наше майно с вами? Как, как, вот, вот тут и, и, и получились наперстки. Вот здесь нас обманули. Вопрос конкретно. То есть, получается, должны появиться родители. В качестве чего? Учредительной власти. Либо и еще видите. Ничего. Тогда... Как. Значит, есть такое понятие. Сборы. Происходят сборы территориальной громады. 50% плюс один голос, плюс один человек. На основании чего? Закон. Закон нет. Есть. От территориальной. Смотрите, смотрите. Люди собираются, голосуют о том, что они. Они себя уже э, э, узаконили на этой территории, на этой э, на, на данной территории они себя узаконили таким образом. Они проголосовали о том, что мы будем создавать органы власти или мы не будем их создавать, мы будем сами. Э, регулировать наше хозяйство на, здесь. На основании чего? В Конституции раз. об этом не написано. Ну как же не написано? Читаю ну, еще раз. Процедура должна быть за, за, запечатлена в законодательном акте. То, еще что еще написано раз. в Конституции, это норма Конституции, да. но там нет процедуры. Есть процедура. Да. Вот они, вот они. Миссеба сововредования. Здесь вот, начиная со 140-й статьи и заканчивая... Э -э 146. Здесь все прописано. Просто нами манипулируют. Еще раз говорю, вот когда мы пойдем, мы, вот эта книга нас будет защищать везде. Везде. Да, пока существует тот Конституционный суд и те э, органы власти и, и охранники, которые сегодня есть, да, они будут тормозить. Почему создана Конституционная Ассамблея имени Кравчука? Да потому что они поняли, что мы ухватили их за живое. Почему сейчас Ставничук пытается поломать, перефразировать наши мысли по поводу территориальных общин, территориальных громад? Да потому что они понимают. А что там конкретно? А потому что, смотрите, потому что они понимают, что мы ухватили эту кощеевую иголочку, да? И мы ее рано или поздно сломаем. Вы найдете то яйцо. А, оно надо? уже найдено, оно уже найдено. Собственность будет возвращена в громады, в общины. И, и сейчас, если, допустим, кричат там коммунисты или еще кто-то, как это так, перераспределять собственность. Нет, мы как не собираемся. Коммунисты против, а, ага, они якобы. А за... Вы вообще общаетесь с ними? Так, я имею в дискуссию. Через интернет, Facebook, нет. Ну, и как, и Коммунисты общаются перед выборами. Потом они пропадают и. Э... Ну я знаю, они вас не жалуют. А что а же они нас будут жаловать, если они в, в системе работают? Они вместе работают. Все органы власти, там это как раковая опухоль. Они голосуют, вы, выгодные им законы вместе. Да, с трибуны они говорят о том, что мы за народ. Да, они говорят, что там власть должна принадлежать народу. Но а что они делают? Как они голосуют? А кому верить? Коммунисты, значит, врут, говорят о том, что вернут страну народу, а на самом деле возвращают ее себе. А оппозиция, получается, врет, потому что, по сути дела, не предлагает ничего народу. Власть откровенно ворует, уже даже и не врет, потому что откровенно ворует. Дальше. Кому ну, верить? Константин, я не И хочу, хочу, хочу скрывать. Вот все плохо. Да ни, ничего не плохо. Да, плохо. Единственное, что плохо, что 20 лет мы находимся в прострации. 20 лет мы понимаем, что что-то не так. Вот как говорил Жванецкий, ну что-то напутано в консерватории, да? Вот Жванецкий так говорил. И мы понимаем, что почему не соблюдается закон, почему не работает система... Э -э ну, государственная система почему она не работает почему она не развивается почему нас за 20 лет стало на 6 миллионов меньше войны нет а геноцид происходит мы нашли ответ мы нашли ответ вот это заключается в том что нашу собственность разграбили территориальные громады как собственники не созданы и поэтому власть узурпирована скажем так коррумпированной частью хорошо ясно то есть э... Позиция понятна, то есть вы занимаетесь очень нужным делом и безусловно и бесспорно на этом поле вы одни, потому что вот такую работу проводите как бы с выездами. Ой, нет, нет. нет, я имею в виду структуры ваши. Вот, то есть, но ну, это очень нужное дело. Вопрос такой у меня: а что в этом вопросе делается непосредственно на вашей родине? в Луганске, в Луганской области. Вообще, есть ли кто-то, кто занимается этими вопросами здесь у нас на территории? Ну, благодаря Богу, после, после предпринимательского Майдана мы начали искать домышленников. Вот тех людей, кто так же думает, как мы, да? кто хочет жить по закону, по конституции. Ну и меня судьба свела с Рима Николаевной Белоцерковской. Это представитель Северодонецка, юрист, полностью разделяет нашу, наши идеи. И по большому счету юридическая как бы, работа вся находится на ее... Есть такая организация «Правовой простер». Вот, и работаем еще с черкасскими юристами, киевскими львовскими юристами. Ну, у нас такая нормальная команда, которая разобрались, где где зарыта вот эта так званая иголка? — А вот по вашему мнению, отстранение криминала от власти, угу. проведение политической иллюстрации, то есть рост парламента и те люди, которые там, последние 15 лет были представлены во власти, они не имеют права, поражены в этих правах. Вот эти меры, они бы способствовали утверждению той идеи, о которой вы говорите? А — Если... Если это будет снизу, вот если это, снизу то снизу. есть это должно быть природно. Мы с вами находимся на самом дне, поэтому смотрите, я, я вас уверяю, э будет снизу. Смотрите, природа, природно, э э можно осуществить это строительство дома только лишь срытья котлована, за закладки фундамента, стен, а потом крыши. Если же так, как предложили нам э так званые э э узурпаторы, они нам построили Украину с крыши. И вот у нас нет фундамента, она на плавуне находится, она рухнет, Хорошо. рано или поздно рухнет это помогло бы реализовать идею территориальной громады? Территориальная громада – это властность. Властник – это есть, власть. Вот если мы будем строить нашу страну по этому принципу, по этому принципу, все будет нормально. Не нужно нам сейчас никаких вил, никаких архий, таких вот революционных методов, чтобы Косу на камень напустить, потому что воевать будем народ с народом, а те, кто украл нашу национальную собственность, они на это время, на время войны переедут в офшор. Там, хорошо, где вопрос нет. сразу я задаю. Да. Значит, ну, насколько я понимаю, по вашему мнению, как бы наступит момент, ну, может быть, послезавтра, да, или это? К следующему четвергу и Януковичу, Азарову, Яценюку и же с ними станет стыдно, они покраснеют и скажут вот есть 143 статья, давайте теперь жить Нет, как люди. Константин. Они что, по собственной воле уйдут с власти, они откажутся от золотых унитазов, от вертолетов, что произойдет? Или мы еще 300 лет будем рассказывать о том, что нужно создать территориальные громады и при этом 300 лет жить в лаптях? Нет, но... Против законов природы пойти нельзя. Вот когда я о чем говорю, что есть территориальная громада, территориальная громада сама себе на своей территории выбирает милиционера, судью и прокурора, если он ей нужен, и тогда по звонку сверху Янукович, Яценюк, или кого бы там перечисляли, да, они не смогут повлиять на решение. Это территориальной... будет потом, когда будет территориальная громада. Ну, а лошадь впереди нельзя же. Есть, пост... хорошо. А... Как создать условия для того, чтобы она возникла, эта территориальная громада? То есть должна быть среда соответствующая. Чем мы и занимаемся? Чем мы То есть просветительская работа, вы считаете, этого достаточно? Ну, мы проводим автопробеги. Мы, ну, это работаем, мы, работа. работаем, да, мы, мы работаем в э, плане защиты, юридической защиты тех людей, которые ну, попали под этот пресс. Поэтому э, сказать, что только просветительская деятельность нет. Мы... У меня есть предложение. Да. Давайте совместно. Ассамблея предпринимателей, трудовое движение солидарность, все украинским, Подпишем совместное обращение к оппозиционерам. Они же ну, любят Украину. И попросим мы их сложить мандаты и тем самым ускорим процесс отстранения от власти криминала. То есть это роспись парламента. Как вы? Фух, ну, вы же понимаете, ну, То есть как... без досрочных выборов, то есть mm. вот сейчас следующий конституционный mm. сбор. No, то, после... о чем вы говорите. Я, я понимаю, о чем вы говорите. Вы же помните, сразу после выборов, когда мы все знали, что выборы прошли опять э, э, с большими фальсификациями, что э, выборов не было практически, да? то по идее объединенная оппозиция, которая она была тогда разъединена, она должна была прийти, положить мандат и сказать, что мы не готовы принимать участие в этом шабаше, да, мы не хотим участвовать в этом беспределе, да? и давайте выбирать, давайте ну, менять условия игры, но они этого не сделали, потому что там очень хорошие кормушки. Там, ну... Понятно, они не уйдут, но мы еще раз подчеркнем, кто они и покажет, кто они на самом ну, Можно это сделать, Константин, но результат я знаю, какой ну, будет заранее. Хорошо. Поэтому, поэтому мне бы хотелось все-таки заниматься тем, чем мы. Там, где мы уже нашли э, дорогу, мы видим, что в конце этого тоннеля есть свет. Вот, и это единственное, что может нас вывести. Э, из той ситуации, в которой мы все находимся. Хорошо, спасибо, Игорь Семенович. Позиция ваша ясна, и она для меня, мне очень близка. Я думаю, не только мне. Вы делаете очень серьезное дело. Вот. И как бы, мы всегда готовы вас поддержать. В нашей студии был Игорь Семенович Запрудский, общественный деятель, человек неравнодушный и который не просто словами, а своими поступками доказывает, что он гражданин Украины. На этом наша программа подходит к завершению. Благодарю вас за то, что вы нас смотрели. Опять же, мы надеемся на обратную связь, потому что ваше мнение для нас очень важно. Желаю вам всего хорошего. С вами был Константин Ильченко. До свидания.